смотрите, пришли на мост, прям вода подняла сюда и выплескивает прям резко волны. Вот посмотрите, сейчас вот прям поднялась. Она раньше была ниже, когда я вам раньше показывала, помните? То место. Вот этот отель, вот это Айшата, вот Хавашка, это Амид, а это я. Вот, пока что опять волны. Вот она поднимается прям, сюда выплескивает. Вот там тоже выплескивает.